воды, паруль. Просто, блядь. Ебать. Ебать там. Ну что такое? Блядь. Блядь, воды, ебать. Ебать. И чё то, рот? Ебанешься. Блядь, тепло. Ну, как бы, высота самоката, я просто подхватываю. Тут как бы Мерседес просто, типа, пизда. Люди идут, чтобы вы понимали. По грудь видим воды. Просто, я на самокате, хуями. Рядом макат. Блядь, охуенно. Да! Там как круто, блядь! А чё, блядь? Блядь, интересно, у меня машина не утонула, блядь. Moscow, situation, due to floods on the streets, Muscovites travel on buses with water, swim in puddles and cross flooded roads on grapplers. Last night, due to heavy rain, the Leningradsky railway station, which was opened after extensive renovations less than a month ago, even flooded. However, the rain in the capital has not stopped yet.